Я нашла новые средства на Пхукете. Они все есть в России. Первое средство — это спрей-воск от Kevin Murphy. Он делает максимальную гладкость, текстуру, вырисовывает, но без пушинок. Я думаю, это очень полезное средство для тех, кто любит очень такие гладкие, лаконичные прически. Дым-блеск от Wella. Он создает просто блеск без какой-либо фиксации. Особенно выделяется на темненьких девчонках. Мусс-объем для воздушной укладки от фирмы Davines. Хорошо нужно работать расческой и сушить при этом феном. И получите естественный объем. А-ля укладка на браш делается с помощью вот этого чудо-средства.